Добрый вечер. Я из Киев, Украина а вы, откуда? Я не х... понимаю. По русски говори, пожалуйста. По, -рус... если По русски. Могу языком России? Давай. Я из города Киева. Я из Симферополя. Симферополя. Ты, наверное, слишком юн, чтобы голосовать во всех этих референдумах, или не? Или просто выглядишь молодо? На меня 18. Ну да, на тогда. Ты как с родителями туда переехал или жил там? Долго. Я жил там до оккупации жил. Ну жил до раз рождения я живу в Крыму. Угу. То есть ты украинский паспорт даже не получал? Нет. А родители украинский паспорт сдали, отдали, выкинули. Да. Понял. Взяли российский, да? Да. Понял. А что их в Украине не устраивало и почему именно в 2014-м решили выкинуть паспорта? Ну сейчас лучше живут, чем тогда. Они сказали. Сейчас лучше живет с этим, чем тогда. Ну, когда они выкидывали, они же не знали. Что их побудило выкинуть паспорт? Ну, русская национальность, наверное. Русская национальность? Это как объясняет данное действие? Ну, все родственники русские. Ну, окей. А зачем? Ну, смотри, все родственники русские, по идее, было и 12 и 13 Посмотри, и 11 его, когда Кри пришел к России, логично, что он ну, никуда не уйдет больше. Во-первых, он не, при, не пришел к России. Во-вторых, логично, в этом ничего нету. А в-третьих, мы же не об этом говорим абсолютно. Ты куда-то забегаешь вперед. Твои родители сейчас постфактум оценили, что поступили правильно. В тот момент, что их побудило? Российские родственники? Так и в 2010-м, наверное, их родственники были российские, да? Что поменялось? Что случилось? А, больше денег, лучше жизнь, Ну, Это они постфактум понимают, а в тот момент что, что их подвигло отказаться от украинского паспорта? Мне в тот момент было 7 лет, я откуда знаю, мужик. А ты с ним вообще не, не, не рассказывали? Но я, я не спрашивал, никакая разница, я жил в России, мне нормально. Ага. И родители тоже в Крыму сейчас живут, да? Да. И все, все им нравится, зарплаты классные? Да. Все как надо? Да. Ну, По, ну смотри, Буду, если буду... Я переводить на украинские гривны. Сколько сейчас курс? Я приведу к курсу 2, ну, 1, 2, 2 рубля, 1 гривна считается. То есть это 250 тысяч гривен зарплата. 250 тысяч гривен зарплата. Если вот именно считать, как 1 гривна 2 рубля. Я всегда так считаю. Типа знаю, полми... самому... полмиллиона зарплата у да. твоих родителей. Ну, там мне понимаешь, ты говоришь, я не знаю, я же как бы что. Ну, тогда, может, как-то с твоими родителями, если пересекусь, пообщаюсь, про что дальше как бы расспрашивать. Про зарплаты. Ну, ты, наверное, понимаешь, да, что твои родители, зарабатывая полмиллиона, это не, не, не стоит при э, арбитраже какому-то среднему и по ним делать вывод. Мы же можем по средней зарплате. зарплата в России сейчас около 70 тысяч. То есть, ну, где-то 35-40 тысяч гривен. Давай напишем, давай напишем. Давай напишем в Гугле, да, вот Gemini да, нам поможет. Ну, а средняя там, или там, минимальная? По, по каким хочешь средняя. меркам? Средняя. Средняя зарплата в России. А, так, на начало 2024 год начал, а с 2004 до начала 2005 приближается к 88-93 тысячи. Ну вот около. Да даже до сотки можем округлить. Почему бы и нет? Так, средняя зарплата в Украине. А, так, в Украине средняя зарплата вот, 27 500. 27 500. умножим на 2. Ну вот 50 против 100 тысяч. Даже в два раза. да Давай вот так вот прям. Округлим украинскую зарплату немного в меньшую сторону, а российскую до сотки. В два раза. Средняя зарплата. Давай теперь посмотрим минимальную. Вот, так, чтобы мы какую-то поняли. Дисперсия, да, куда у нас тянется. Минимальная. Так, минимальная. Зарплата. Так. Так, то а что же она не хочет искать для России? Минимальная зарплата. В России на январь 2025 года 22 440 рублей. Ну, 23 пусть будет. Да пусть 25 будет, почему бы и нет. Минимальная так, зарплата в Украине. 8 647. Ну, снова где-то, да, в раза, в раза так два. В два раза. В России действительно в два раза выше минимальная зарплата и средняя зарплата. А давайте сравним, например, Россию с какой-то любой другой страной. Ведь, скажем Давай. так, кроме России, есть другие страны. Вот говорят, что кто у нас сильные мира сего, кто у нас, кого ты бы добавил? В плане, чем считается сила? Ну, кого бы ты равными, равными России, кому бы ты поставил? Равными, но понимаешь, равные это смотря в каком аспекте принимаются. Ну, в к какой ты хочешь выбрать аспект? Ну, в идеале, в, эко в экономическом, да, если мы сравниваем... Ну, учти, ты, типа, сейчас хочешь, наверное, сравнить Россию, там, с основной, там, богатой страной Европы или, там, США, да? Ну, мы сравнили с очень бедной Украиной, которая 10 лет воюет с Россией. И у Украины зарплата минимальная и средняя в два раза меньше, нежели... Сейчас, подожди, не... у меня телефон сел. Можешь ага. говорить, я сейчас по подзаряжу его, камеру включена. З якою ж нам країною порівняти Російську Федерацію, друзі? З якою? Може ви запропонуєте? Рашка КНДР, так. Да? Рашка КНДР, думаєш? Ну, пропонують, пр... предлагають учитель. Ну а чому? на обосновістю аб... аб... позиції, почему? Ні, ні, я прочитав в чаті. Вот предлагають з Італії, хочеш з Італії, хочеш з Германії. Італія? На, на сравні з Германії, у там, Давай сравніш з Германії. Давай Германия напишем. Только сравнение с... Ну, сравнение с учетом мигрантов, с учетом такой хуйни. Это шоу. Потому что сейчас, как бы там, да, прикалываются многие, там, типа, Россия москва бат там, Москва москва бат, но учти, что мигрантов в той же Германии в два раза больше, чем в России. Смотри, Россия... Все Россия на третьем... Сравнивай, сравнивай лучше. Ну, да, давай с, сравнивай США. Типа, Россия США. США, то, значит, давай, давай США. Давай, давай, как ты скажешь вообще. Давай. Так, давай в среднее. А это, к слову, Россия входит в тройку в целом по миграции и в тройку по э эмиграции. То есть из России очень, из России наибольшая и Россия на третьем месте по трудовой миграции. То есть с России люди едут по всему миру зарабатывать. И Россия в тройке в целом по количеству мигрантов. И вот а еще интересный факт, что население в России не растет, хотя мигранты едут, но это такое, да. Средняя. Ну, считай факт, что в России, если ты не. Ну, у тебя есть мозги чуть-чуть, да, там IQ выше, хотя бы там, не знаю, минимум, кого-нибудь, блядь, Средней Азии, то ты будешь жить очень хорошо. Если ты понимаешь, что к чему, что в этом мире как происходит, то в России ты будешь охуительно жить. Я думаю, что в России охуительно... Можешь посмотреть, что. Ну, типа. Что такое Москва, что это, блядь, город лучший в Европе, там можешь подняться, можешь какую-то хуйню сести. по какому, по какой метрике? Вот по... ты правильно спросил, да, сравнивать с какой страной? По экологии, по уровню жизни, по развитию. Что Москва это топ-2 или топ-1 город, я сейчас не помню, год назад смотрел статистику. По уровню жизни и по экологии? Да, можешь посмотреть. А где это можно посмотреть? Ну, посмотри, просто в Google напиши. Я понял. Ну, да-да, сейчас напишу, смотри. В Америке, в Соединенных... Сравни тот же Берлин, который просто в весь в, в мигрантах. И сравни Москву. Ой, и эко... где, бом... где бомжей, ну, их не поощряют, их просто пи... Экология, уровень жизни, не... это немножко все, ты очень... Ну, да, разумеющий. это немножечко Берлин, немножечко, прям Берлин. Прям очень хороший. ты Берлин оценил как турист, который погулял, да, вот по паркам там? Нет, ну это Берлин, типа, есть богатые города Германии, где мигрантов, типа, мало, я согласен с этим, да, но Берлин это прям полная ебаная мигрантская хуйня. Ну смотри, средняя зарплата в Соединенных Штатах на, на, на те же, на, на, на то же время, 2024-2025, от 4 600 до 6 200. Давай среднее 5 возьмем, давай, 5 давай. тысяч долларов. Давай возьмем 5 тысяч долларов, сравни 5 тысяч долларов в России, как ты будешь делать, как ты будешь нищий жить в Америке, сравни. Давай сравним. А в сколько раз больше средняя зарплата? Ну, Это... Google это зарплата. Я ж тебе говорю, от 4600 до 6200. Давай 5 возьмем среднее, хочешь? Давай. 5 тысяч долларов. 5 тысяч долларов это получается у нас, насколько на 80 надо умножить? Давай на 80, не будем на 100 умножать, давай на 80. Давай сейчас отстарю от московской биржи курс рубля. Давай. Так давай в меньшую сторону. Я все округляю в, в свое в меньшую, в твое в большую. Вообще, да не, еще тут стоит такой стоит огромный просто. разрыв, тут настолько... Вот 80 рублей сейчас, 1 доллар 80 рублей. 80 рублей, значит у нас средняя американская зарплата 400 тысяч рублей. Ну, учитывая, что еб... бутылочка воды 500 рублей стоит, а в она стоит 60. Кто тебе такое сказал? Ну, поставь, сравни просто. Ну, есть ты... какие хочешь бутылочки. Можно найти ну, бутылочку сравни... за 30 долларов, можно за 150 условно, долларов. сравни с условно э, скорость того же интернета и его стоимость. То есть за ту же стоимость в России. То есть условно, сколько я плачу 500 рублей у меня. 500 мегабайт в секунду интернет, а сколько такой будет интернет кстати, в Америке? Ты, ты адепт ППС, да? Ты опять же не понимаешь, как это работает. Нельзя Конечно, сравнивать интернет в России и в Америке. Это разные интернет. экономики с разными валютами, с разными инфляциями. Ага, а твои родители, когда Россию и Украину сравнивали, они. Ну, меня никто Украине, мне никто Украины, Мне все равно, это все равно абсолютно. Что там происходит, что там как. Ну, мы. Почему ты меня не остановил, когда я сравнивал среднюю зарплату на столько разных экономик? Ну, а, почему, а почему ты не 9 и 45. -й. Почему мы сравнивали Украину и Россию? Я знаю? ты же сам это предложил, Мне то, что я тебя сейчас... Нет, ну не то, -то тебя не удивляло, что это очень разные экономики, из я которых учили, одна что, типа, воюет. Я Украина понял. намного более бедная, ну типа бедная в плане того, тех же ресурсов. Украина того, намного более бедная, и у, у Украины средняя минимальная зарплата всего лишь в два раза меньше, чем в России. А зарплата у нас Америки средняя и России в сколько раз? сколько раз подскажи? Ну, посчитай. Ты же не смотрел, я сейчас запоминать это буду. Я тебе говорю, ты в просто... Пять раз? Ну, типа, ты с, просто моими, с, моими, с округлениями пять раз. По ты не в Почему мы не учитывали разницу, разницу цен, то, когда Россия мерили Украину и Россию? Почему откуда, мы. Ты сам мне это предложил. Герча. Ну я так все, предел, давай что... тогда и закончим. Правильно же. Ты сидишь, мне сравниваешь Россию Россию и Украину, как ты даже об этом не просил. Ты не сказал, мне сказал, что... что твои родители сказали, что в России лучше. Ну в России а... лучше объективно. А что ты, ну, ты не согласен, что в России лучше живешь, чем в Украине? Лучше, что... чем в Украине. В России, в России не ракеты не дроны не да, но есть, твои... есть свет, есть газ, есть все на Да, но твои родители, например, могли же в другую страну, где в пять а раз лучше, чем в России. Ну какую, типа в США лететь, ну и зачем? Когда Чувак... в России при тех же, вот, тоже взять среднюю зарплату США, 5000 долларов, где ты будешь, ну ты будешь каждый день на эти 5000 долларов, тем же курьером-доставщиком. Чувак, и э когда мы когда Просто, мы сравниваем, значит, ну, когда и, мы сравниваем Россия, жизнь Украины и России, ты не учитываешь я никакие показатели. Ни чем, ни, ни Украины, ты сказал, что твой... Я, Россию, ты я сперва тебя очень долго расспрашивал. Очень долго я уточнял и расспрашивал. Ты сказал, что причиной выезда, переезда, смены гражданства, выкидывания украинского паспорта была лучшая жизнь. Лучшая в два раза, чем воюющая Украина. И в 6 раз хуже, чем в какой-то другой цивилизованной стране. Поэтому родители, поэтому твои родители не переехали за деньгами. А просто твои родители нигде больше себя применить не да могут. А... И Россия ты Россия тоже. Цивилиз... Россия не цивилизованная страна. Более чем не цивилизованная. Потому что она не выполняет своих же слов, которые давала. Каких, например? Признание границ Украины, признание содружества, базирование Черноморского флота, Будапештский меморандум. Все это подписывала почему Россия не своей это рукой. Она и нарушает Минский договор. Почему она нарушает? Так это же ее проблемы. Почему? Она должна его соблюдать. А, это проблема России почему-то. За счет тебя это вообще не должно тогда. Э взятые обязанности России перед Украиной меня должно. Е не должно, а волновать должно. Украины обязана перед Россией Минские соглашения. Тогда. Нарушала Россия эти Минские соглашения. Нет, нарушала их Украина. Как раз. Нет, нарушала их Россия. Нет, нарушала их Украина. Нет, нарушала их Россия. Потому что. Ну, там приведи, приведи пример. В самих Минских соглашениях написано, что нужно отвести РСЗО торнадо С на расстояние 140 километров. По данную, секунду, никак по данную секунду нашего разговора торнадо С стоит на вооружении только у России. По данную секунду, никто, кроме России, торнадо С от линии фронта отвести не может туда украина, на пока добрый вечер. я с места киев украина а вы откуда россия Поддерживаете нападение России на Украину. Еще раз извините вопрос: поддерживаете ли вы данное российское нападение на Украину? Конечно, да, безусловно. Я уже заправился на с с тобой. Почему безусловно? Mm. Как, как если вы будете поддерживать безусловно, значит, mm. вы можете mm. так случайное <связано> преступление поддерживать? Нужны условия. Это не преступление, это. Ответ на... Э, на... Ну, да, мы сейчас это обсудим, если у вас будет готовность и желание. Давайте сперва, почему вы безусловно поддерживаете? Вот меня слово очень сильно вот как бы удивило. Почему безусловно? А почему безусловно поддерживали агрессию на Донбасс? Понимаете смысл слова безусловно? Да, вы знаете слово Означение слова безусловно. Почему вы поддерживали КТО украинскую на Донбасс? Ответьте мне, пожалуйста. Вы хотите на мой есть вопрос а не ответить? Ответ... Ответ есть ответ? Есть? Нет, есть. Я просто думал, что если я, вам... если я вам первый задал вопрос, то, наверное, надо, чтобы вы ответили. Но вы Но Ру... я, я забыл вы русский. Ответят. Не, вы не ответили на мой вопрос. Вы меня переспросили, знаю ли, что такое я безусловно. безусловно. Поддерживаю, я безусловно поддерживаю спецоперацию по ликвидации... Почему безусловно? Почему безусловно? Понимаете смысл слова безусловно? Давайте я вам помогу. Да, безусловий, да, я безусловий. вам отвечаю на без условий означает, что... Вообще неважно при каких обстоятельствах, в каком контексте, в каких пред, э, предпосылках, при каких причинах, просто вы поддерживаете. То есть почему безусловно? Нет, не просто потому что... Значит, а? есть условия, есть причины, значит, вы не безусловно поддерживаете, значит, есть условия при которых да, вы, оценивши условия, решили, что вы их поддерживаете. Я вам ответил, безусловно. А почему вы постоянно со мной одновременно разговариваете? Вы даете сказать мне два слова и начинаете вместе со мной говорить. Слушаю вас, давайте, слушаю. Это уже у вас прием, на самом деле. Слушаю вас. Вы же не, не, не слушаете мой ответ, почему я сказал, что безусловно. Безусловно, потому что... Потому что, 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 что... Полковник Алистарсов, Потому что вы так это условие. Вы гнобили, вы уйдете, Донбасс! Так это условия. Да. Тогда это условия. При этих условиях вы поддерживаете. А зачем вы греете, безусловно? И себя этим. Это и нет, безусловно. Из этого, из этой категории рождается безусловность. Мы сейчас будем в, логину, в логистику, как бы вот, играть. Смотрите, если бы данного, данных событий, вот на ваш взгляд, описанных, не было бы. Вы бы тогда поддерживали бы? Вот если бы не было агрессии если на бы Донбассе. Если бы не было этих событий, естественно, ничего бы не было. Значит, это не безусловная поддержка, а поддержка при определенных это условиях. Безусловная поддержка. Софистику я тоже изучал. При чем тут софистика? Так что не надо там выкручивать из меня руки. Смотрите, вы говорите, события на Донбассе в, вашей моральной, в вашем морально-ценностном восприятии было таким, что вы, необходимо было вам ответить на эту агрессию. Это есть условия. И вы поддерживаете это при данных условиях. И слово «безусловно» здесь лишнее, если мы уже сюда дошли. Если вы изучали это что-то в институтах, это называется казуистика. Казуистика. Поэтому не надо меня ловить на этом. Я безусловно поддерживаю спецоперацию. А почему? Еще вопрос. Есть. Вопрос. Сразу следующий. Дальше. А почему тогда Россия 8 лет не признавала данные республики? Потому что не было сил признать эти республики. Не было сил признать. Да. Что-то новенькое. Что-то новенькое, интересно. Да, да, да. Дальше, дальше, дальше. То есть вы не признавали эти республики, потому что не было сил их отстаивать. Только Крым было сил отстаивать, да? Собственно, да. Собственно, да. Соответственно. Если вы не если Не Если вы не вос Если вы не признавали эти республики то почему их должны признавать другие, другие, страны, другие люди? Еще раз вопрос, задайте вопрос. Вы понимаете, как вы сейчас позоритесь? Вы сейчас признаете, что Россия двигается не от правды, что типа угнетали и мы за них стеной, чего бы нам это не стоило, а что вы ощущали, что вы не вывезете и поэтому тихонечко их бортанули. Вопросы, вы сами позоритесь, вот. Вы сами позоритесь. Чем, я вам сейчас чем, истину. Чем? Я, говорю, без, я, наверное, а вы безусловно позорюсь. Эту, вы пытаетесь эту истину последством казуистики перевести в истину и сами опозориться. Ну, вас вот уже вот сами опозорили все. Вячеслав Геннадьевич, пожалуйста. Сейчас, сейчас, извините. извините, извините Вячеслав да. Геннадьевич. Да, да, да идите истину. уже, идите уже, Вячеслав Геннадьевич, идите уже, ну идите уже, куда вы там шли? Ну уже, да, уже достаточно. Ну, слабовато все-таки, да? Мотивация тут слабоватая. Причем тут, мотива... э, при тут мотивация? Причем тут мотивация? Причем тут вообще мотивация? А, при том, а что такое мотивация? У вас же, была же альтер... э, доказатель... доказательная база слабоватая. Так а, ты ж ты видишь ты видишь ты своим лицо. ртом. Ты ж своим ртом сейчас нам все. Ты же нам все. По лицу все... человека видно, бля, Чем он живет? О, Действительно, действительно. Ну, по, по лицу лицо. человека видно. Пок... А чё ты, блядь, что ты мне предоставить можешь, блядь, свое, блядь. Мой, блядь. Давай, давай, ты матюки, собери все вместе, мы их вырежем одним куском. Но ну, у тебя словарный запас, бедный. Ну, у тебя нечем, нечем с, не, с нечего предложения строить, чувачки. Привет. Вы все-таки созрели, да, с нами законнектиться? Нет, я просто тут еще одного не договорил. укроблогера. Но это же не я? Нет. Но я за него не смогу договорить, но могу попробовать. Но это будет не за него, а все же за себя. Нет, там просто мы не договорили, просто он начал вилять. Давайте с вами обсудим этот вопрос. Вообще интересно. Mm -hmm. А что там обсудить? Ну вот, какой вопрос вы интересный подняли, как бы, что он начал вилять? Ну, вот меня зовут Виктор, город Гродно, Белоруссия. И мне да, он говорит, а как наши украинские блогеры, вернее, летает БПЛА, вам нравится? Он нравится, что по Беларуси украинские дроны летают, прилетают на нашу территорию. Это нормально. Ну, Беларусь страна конфликта. Я понимаю, что индивидуально, может, вы лично не поддерживаете. Возможно, вы даже помогаете Украине. Возможно, вы даже осуществляете какую-то подрывную деятельность против режима Лукашенко в Беларуси. Но государство, Беларусь, участник данной войны, с нее начиналось все. Я вам, я вам так могу сказать. Вот у нас школа на стендах, написано: каждый беларус знает, как украинцы убежали великоотечественного белорусов. Я помню до сих пор 101, 102, 109, 115, 118, 136, 137, 201 батальон романа Шухевича, uh -huh. которых который хатынь, именно украинские националисты у белорусов. Поэтому для белорусов, а память у нас хорошая, мы никогда не простим и никогда не забудем. И у нас три лагеря Вагнера стоят, которые очень хорошо вас чехвостили и готовят наших ребят, и в любой момент они придут и вам воздадут и отправят к Бандере. Поэтому. Значит, а переключитесь там... сейчас хоть. Когда вы говорите, не переключитесь. А там бегали предатели, они наказаны. Это маленькая кучка поляков, а не белорусов. Угу. Поэтому мы помним, какие вы уроды. И вам воздастся полностью. И не вам говорить про Беларусь. Вы прыгаете и прыгаете дальше. Но вы же не переключите сейчас. А что? Хочу переключу, хочу нет. Так вы же будете выглядеть, что я вам дал высказаться, полностью у да, вас выслушал. Нет, да ну, без проблем. Давайте, давайте, высказывайте. Без проблем. Смотрите, Я вы. Я не поддерживаю Украину. Все, что вы сказали до этого, мало имеет смысла, потому что вы ошиблись. Вы простили все нам. Вы все нам простили. Вы все нам простили. И уже как независимая Беларусь в 1991 году подписывали и Беловежское соглашение, и договор о создании нового союзного государства. И признавали вот это все, и подписывали, и с нами сотрудничали, и дружили, и катались, и вспоминать, что там было когда-то. Да мы это можем в пух и прах сейчас разбить, все по конкретным фактам только зачем? Вы после этого простили. Если это было, если это было, то вы простили. Потому что пожали руки, подписали. Я вот специально даже хотел найти видео, прям как к слову: чудесный наш, украинский, я правда не помню имя, но обязательно, конечно же, назову. Блогер выложил видео с комментариями, прям видео, как э, президент. А вот его оно, кстати. Вот кто-то очень любезно. EVG, огромное спасибо. В, а не, ошибаюсь, это не EVG, это у нас. А, да, EVG, дуже дякую. Э, прислал видео, вот с комментарием, где прям на видео, на видео, например, Россия и Украина подписывает договор о признании границ. Вот, можем, я, видео, например, с Беларусью можем попробовать найти. Но я думаю, вы-то знаете, да, что Беларусь признала границы, Беларусь признала границы, признала, э, опять же, данное взаимодействие с Украиной. И поэтому то, что было там, если оно было, если это, вы считаете, что это было правда, ну вы это все уже проглотили, простили и признали. Уже, кучу новых договоров уже в современное вот уже время как бы и как зачем говорить к тем временам ну зачем ну какое это имеет отношение мы, пострадали. мы не забыли и не простили. а зачем вы тогда подписывали с Украиной договора? А у нас... зачем вы тогда с Украиной подписывали договора кто вы признали если они руководители подписывали то народ помнит и мы и мы подписывали а народ выбирает этих руководителей народ выбирает этих руководителей народ дает мандат вот можем дату найти, можем видео. Шо что Когда украинцы появились, что шушо? Я не знаю ни одного князя, ни одного царя, ни одной летописи на украинском. Ну что поделать. Ни одной не... карты Украины нету. Ну вы много чего не знаете. Нет. Много чего нет, не я знаете. Я понимаю. Был киевский синопсис такой. В 17 веке документ, признанный в Польше. Научное общество в то время писало. Говорит. Про русских. Киевский синопсис. Про украинцев даже разговора не было. Как это так? Вы не поняли, да, что я вам говорил? Что все, что было до ваших подписаний... Кого мы, с кем мы дружили? Мы с русскими, это русская земля. То, что сейчас... Смотрите, договор про государство... Вы же, кстати, белорус, вы украинскую мову разумеете. Вы же здатные, здатные разумеете украинскую мову. Так, послухайте українською мовою договір про державний кордон між Білорусію і Україною від 12 травня 1997 року. Того ж року ратифікувала Верховна Рада України а 6 квітня 2010-го Палата представників національних зборів Республіки Білорусь. 6 апреля, а то ви ж Білорусь знову 6 квітня 2010 року, Палата представників Національних зборів Республіки Білорусь ратифікувала визнання кордону. Українського, білоруську а, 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 а що ви чого ви його признали? А ми. Так яка різниця, що там було при яка різниця, що там було при княжествах? Якщо це зробив Лукашенко самостійно без згоди людей, так і і запитайте Лукашенка, чому він проти волі людей забуває такі речі, які ви тут вигадуєте, і не хоче. І не хоче Україну притягувати до відповідальності, а визнає кордони? Не помню, все, все знаю, і ми повинні забути, як ви наших родних. Ну ратифікація кордонів, Шо, якщо чиновники щось підписують, ну народ. Йди звертайся до цих чиновників. А чому ти послуговуєшся мовою Росії? Чому ти не використовуєш білоруську? Здатний послуговуватися. А зачем я буду? Батько говорить на русском. А як зрозуміти, що ти білорус? Як зрозуміти, що ти білорус Дає. школу у вас преподают, и русский, и белорусский. А украинский, как ты не звал. А как пишется, как пишется назва твоей державы? В конце мякой знак, чи литера я? Не, не указывай. Я говорю на русском. И хочу говорить на русском. И ты мне не указывай. Вы никто. Вас придумали поляки, астро как и Я пишу вдали. По... Иди. Иду.